мои любимые зрители! Меня зовут Юлия. Я рада приветствовать вас на моем канале о натуральной косметике. Сегодня в этом видео я решила рассказать об основах кремоварения, так как я получила очень много вопросов. Сначала начать я хотела бы с того, что из чего состоит крем. Крем состоит из жировой фазы, из водной фазы, и также нужен какой-то эмульгатор, чтобы смешать жировую фазу с водной фазой. Как я вообще пришла к такой теме, что делать крема самой? Посмотрев на состав любого крема, если вы посмотрите, то вы увидите, что там где-то входит 20-30 всевозможных веществ. И если вы проанализируете каждое из этих веществ, даже если вы не химик, если вы в этом совершенно ничего не понимаете, просто вводите в интернет, в Google и смотрите, что это вещество значит, что из себя представляет. Обычно там они записаны в определенной форме. В основном в Евросоюзе, например, требуется, чтобы это было на английском языке, название вещества. И поэтому, значит, если вы это сделаете, вы поймете, что в любой покупной крем входит очень много всевозможной ненужной химии. Это почему производители делают так? Потому что для того, чтобы крем хорошо выглядел, приятно пах. Поэтому эти все вещества, в общем-то, не то что бесполезны, а многие из них даже вредны для кожи. И на каждое вещество, например, существует какой-то определенный максимальный допуск, то есть на вредное вещество, не больше, чем там 5, не больше, чем 10%. И проанализировав состав любого крема, вы увидите, что там всего 2 или 3 каких-то активных или действующих вещества. Но эти вещества, вы сами понимаете, что они сильно разбавлены и законсервированы. Итак, для начала я проанализировала эти составы нескольких кремов. Да, отдельно хотела бы сказать слово о биокосметике. В биокосметике, возможно, используются не такие сильные там отдушки и эмульгаторы, которые наносят вред коже, но польза от этого крема тоже весьма и весьма сомнительная. Это, опять-таки, просто вы покупаете иллюзию и думаете, что делаете что-то полезное для своей кожи. Потом меня всегда интересовал вопрос, когда на креме было написано, что там морщины разглаживаются через 2 недели. Мне всегда было интересно, как проводятся какие-то исследования, как это вообще все происходит. Могу сказать вам, что это в основном достаточно крупные фирмы проводят опрос, то есть те женщины, которые покупают эти крема, им предлагается заполнить какую-то анкету на вопросы, как повлиял там на ваш крем, разгладились ли морщины, как долго вы его применяете, почему вы его применяете. И поэтому, естественно, женщина, вдохновленная тем, что она купила такой дорогой крем или не очень, естественно, хочет видеть эти улучшения. И она пишет, да, что морщины уменьшились. Мне к тому же всегда меня это интересовало, как же они замеряют глубину этих морщин, потому что они утверждают, что там уменьшится на 30%. Никто этим не занимается, я могу сказать. Да, какие-то фирмы проводят опросы, взамен за анкету обещаются прислать либо рекламный проспект, либо еще что-то. Одни фирмы присылают, я пробовала в свое время, посылала такие анкеты. Кто-то что-то присылает, кто-то вообще просто не отвечает. А органы стандартизации, которые отвечают за качество, их, в принципе, абсолютно не волнует то, разгладится у вас морщины или нет. Они отвечают только за то, чтобы там эти вредные химические средства или компоненты не превышали допустимой нормы. И после этого всего я занялась производством кремов сама для себя. Что бы я могла посоветовать начинающим? Это приобрести такой миксер маленький. То есть это для взбивания пенки кофе. И весы. Хотя я считаю, весы это не обязательное, потому что я, например, в своих кремах использую только те компоненты, которые можно и в чистом виде использовать, то есть не разбавленными, использовать на кожу.
Поэтому здесь, если вы положите 2 грамма больше или 2 грамма меньше, это будет влиять только на, как говорится, на консистенцию крема, то есть на действие на кожу это не повлияет и вреда не нанесет. Поэтому я стараюсь не класть в свои крема такие компоненты, которые могут принести какой-то вред. Исключение составляют эфирные масла. Я ими все-таки пользуюсь достаточно редко. Вот, и там они обычно продаются в специальных пузыречках, и там можно не более 3 капель использовать на 50 мл крема. Вот. Ну, естественно, хорошие, как я уже говорила в других своих видео, баночки под крема, не пластмассовые. Вот. Это может быть стекло, это может быть фарфор, как у меня. Вот такие вот фарфоровые баночки я использую для своих кремов. Хранятся все крема в холодильнике. Вот. В конце каждого видео я говорю, в принципе, сколько хранится крем в среднем. Также поступают очень вопросы, на какой возраст эта косметика рассчитана. Эта косметика, в принципе, натуральная, она рассчитана на любой возраст 16+. Если же там у вас какие-то угри и какая-то другая проблема кожи, то я всегда говорю, что это нужно лечить сначала желудочно-кишечный тракт, потому что только использованием кремов вы эту проблему не уберете. Поэтому, если у вас от какого-то крема угревая сыпь усиливается, естественно, не используйте его. Но это не решение проблемы. Потом меня часто спрашивают, вот почему я люблю очень ланолин. Потому что ланолин — это одно из натуральных средств, которые используются в качестве эмульгатора. И это средство очень похоже по составу к жировому слою человеческой кожи. Вот. Еще хотелось бы добавить, что эмульгаторы натуральные — это ланолин, это желток яйца, это хозяйственное мыло, белок молока. Ну, под белком молока имеется в виду, то есть любой какой-то молочный продукт. Это может быть масло, это может быть сливки, это может быть молоко, то есть чтобы присутствовал молочный белок. Про хозяйственное мыло тоже хотелось бы сказать. 72% вот, хозяйственное мыло самое такое простое, без всяких там ароматических отдушек и добавок. Ну, я вот покупаю вот такое вот мыло. Вот, хозяйственное, 72%, классическое. Также, кого интересует, я хотела бы предложить, вы можете мне прислать фотографию мыла. И также обязательно состав, чтобы этот состав был читаемый. Вот, и я могу проанализировать, хорошее ли это хозяйственное мыло, или там есть какие-то пеги так называемые, и другие более ядовитые вещества. Вот такое мыло, как у меня, вот оно абсолютно безвредное и даже полезное. Также еще хотела бы сказать, что про пропорции кремов, то, что я очень многие крема даю не обязательно в граммах, я даю и ложками, иногда, когда делаю себе уже крем, и довольно часто я уже беру на глаз, не обязательно пользоваться весами, вот, потому что я, как уже ранее сказала, ни на что это не влияет. То есть примерно уже знаю, сколько нужно, и поэтому делаю. Вот. И я стремлюсь, в общем-то, всегда к простоте. Если, конечно, кому-то приносит процесс вот этот кремоварения, сам удовольствие, то, возможно, да, им нравится. Чем больше рецептов, чем больше кремов, чем больше ингредиентов, тем они, наверное, думают, что крем лучше. Но моя задача — это крем сделать на результат, то есть чтобы это был полезно для моей кожи. Вот. Поэтому у меня вот такой вот подход к этому. Те рецепты кремов, которые я даю в своих видео, это проверенные рецепты годами. Вот, поэтому я их могу рекомендовать и могу посоветовать к применению, к использованию. Но еще хотелось бы сказать, что я не являюсь такой особой поклонницей кремов, потому что я считаю, что, например, маска
имеет гораздо больший эффект, чем крем. Там задействованы другие вещества, которые подвержены минимальной обработке. И я считаю, что чем меньше вещество подвержено какой-то обработке, там термической или химической, или еще какой-то, тем оно благотворнее влияет на кожу. Вот. Поэтому я стараюсь делать масочки каждый день. Потому что, я как уже еще раз повторю, что эффект от масок гораздо более эффективный, чем от любого крема. Да, я пользуюсь кремами каждый день. Вот, наношу крема под декоративную косметику. Но именно вот польза для кожи, это все-таки от масочек. Это то, что в видео я давала маску с бананом. В банане там все есть необходимое для кожи, начиная от А до Я. Вот. Также очень хорошо в масках использовать, например, дрожжи. Лучше всего живые дрожжи, они более эффективно действуют, чем сухие дрожжи. Вот. Поэтому меня зрители спрашивают, больше кремов. Да, я буду давать больше кремов, стараться снимать видео, но все-таки я снимаю шляпу и отдаю дань именно маскам. Потому что это самое эффективное и действительно очень полезное средство для омоложения кожи. То есть то, что мы принимаем вовнутрь, то, что полезно, как говорится, принять вовнутрь, вот, то и полезно для нашей кожи. Единственное, конечно, нужно быть осторожны с фруктами, потому что фруктовые кислоты очень концентрированные. Вот, поэтому для масок я стараюсь лучше использовать овощные соки. Ну и всевозможные разные другие компоненты. В этом видео об этом все не расскажешь. К теме масок я хотела бы еще добавить, что маски можно делать круглый год. Например, как я уже сказала, из живых дрожжей. Там добавляются компоненты, которые можно круглый год свободно купить. Вот, это не только, то есть, овощи, но и овощи, морковь или свекла, это тоже, или картофель, это есть круглый год, в России тоже. Вот это я еще хотела бы добавить к маскам. Также я хотела бы еще сказать, многие очень говорят, вот почему я в крем добавляю вазелин. Я исхожу из такой позиции. Такие популярные, как я поняла, потому что мне пишут зрители, Оливен 1000 эмульгатор и Липодерм. Ну, на Оливен 1000, например, в Евросоюзе стоит ограничение, там не больше 10%. Это значит, не такой уж он и полезный, хоть там и написано, что он на растительной основе, но это также, я предполагаю, что это рекламный трюк, так же, как и косметика пишут на растительной основе. Но это еще ничего не значит. Там добавляются тоже очень ядовитые и консерванты, и эмульгаторы. Вот. А Липодерм, я сейчас возьму компьютер, я специально взяла посмотреть, что входит в состав эмульгатора Липодерма. Я вот вам только зачитаю. Моностират глицерина, цетиловый спирт, стеариловый спирт, стеаратат диэтиленгликоля, стеаратат ПЭК-400, дипропропиленголь, приспособарат 20, ПЭК-40, гидронизированное касторованное масло. И в скобках опять стоит ПЭК-40. Вот, гидроксипрогилуар, вот, силикат магния. Ну, силикат магния это соль, это неплохо. Касторовое масло вроде звучит тоже неплохо, но все остальное, как вы понимаете, не нужно иметь 7 пядей во лбу, чтобы понять, что это химия. Поэтому я поставлю компьютер назад, я тут зачитывала состав этого замечательного эмульгатора. Вот, поэтому, используя свои даже домашние крема, этот эмульгатор, я очень сильно сомневаюсь, что ваш крем будет намного эффективнее покупного. Я просто не вижу в этом смысла. Ну и к теме о вазелине я хочу сказать, что вазелин
разрешен по всему миру, использовать в чистом виде. Вот, его можно купить в любой аптеке. Вот, поэтому я его добавляю в крема. Да, это не совсем так, это полунатуральное вещество, скажем так. Вот, но оно гораздо приятнее действует на кожу, чем любой из других эмульгаторов, которые, вот, например, мне тут зрительницы присылали, поэтому я решила проанализировать. Ну и в начале видео я перечислила, какие эмульгаторы действительно являются натуральными. Вот. Ланолин также я еще хотела сказать, добавить, что его продают в такой форме, то есть чистый ланолин, как для кормящих мам, чтобы смазывать соски. То есть вы сами должны понимать, что если это можно смазывать соски, значит этот ланолин попадает в рот и, естественно, в желудок младенцу. И отсюда вы можете сами сделать выводы, какое это вещество, полезное или вредное. Это вот к теме всевозможных эмульгаторов. Да, конечно, много сейчас информации в Ютубе, я тоже видела. Возьмите, вот купите такой эмульгатор и добавьте туда вот и туда еще такие вещества. Но я говорю, я не вижу смысла в использовании этого крема. В заключение этого видео я хотела бы добавить, что я такой человек, который я люблю путешествовать. Вот, поэтому мои крема, которые вот я даю рецепты, их можно какое-то время, там, сутки без холодильника держать, с ними ничего не случится. В поездках, конечно, они меня здорово выручают, но также, прибыв на место, все равно можно пойти купить, там, либо банан, либо мед, и намазать это просто лицом. Эффект от этого будет гораздо лучше, чем от крема с каким-то непонятным химическим эмульгатором. Спасибо всем за внимание. Пожалуйста, ставьте лайки, пальцы вверх, потому что благодаря вашим просмотрам мой канал существует. Вот. Подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал. Я рада встрече с вами. До следующей встречи. Всем удачи. Пока.